Девчата, девчоночки, на попутке приеду домой. Эх, я вас зацелую в стороночки и не знаю, в кого я такой. Враг навсегда остается врагом, не делись с ним хлеб, не зови его в дом. Даже если пока воздух миром запах, он хотя и спокойный, но все-таки враг. Если он, как и ты, не пропил свою честь, враг не может быть бывшим, он будет и есть. Будь же верен, прицел и не дрогни рука, ты погибнешь, когда пожалеешь врага.